Привет всем! Сегодня я вам покажу, как построить автоматический камин в Minecraft версия 1.5.2. У вас получится, в общем, вот такой вот камин. Вот. Как же построить такой камин? Это, в принципе, очень легко. Делаем вот такую арку, такое окошко маленькое. Потом вот сюда ставим липкий поршень. На липкому поршню ставим адский камень. Поставили адский камень, потом ставим раздатчик на липкий поршень, ставим вот сюда рычаг, поставили рычаг, да, вот адский камень, липкий поршень, раздатчик. Все понятно. Вот задний блок ставим вот раздатчик, вот тут у нас висит рычаг, потом делаем вот так вот и проводим от рычага вот сюда редстоун. Провели вот так вот. Теперь ломаем тут блок, ставим редстоун и сюда на раздатчик красный факел. Ложим в раздатчик огненные шары. Теперь закрываем раздатчик любым блоком. Тут как бы для декорации, для украшения. Вот так вот. Вот как видите, все работает. Сейчас. Так. Просто кое-что забыл вроде. Вот, да. Проводим редстоун так и с помощью шифта на раздатчик. И вот сюда вот красный факел, обязательно сюда редстоун. А если убрать редстоун, то не будет работать в поршень. Вот. Я хотел построить этот раздатчик на сервере. Я его построил, но когда я дергал рычаг, у меня огонь не загорался, потому что на этом сервере нельзя было, поджигать. И вот если вы будете пробовать на сервере, и у вас не будет получаться, он не будет поджигаться, то это проблема не в камине, а в сервере. Так что всем пока. В следующей серии я выпущу видео «Автоматическая ванна в Майнкрафт». Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь.